еще один подшипник генератора 63032. То есть, если предыдущий был 62032, то это 63032. Тоже кое. Аналогичная упаковка, штрих-код, модель подшипника. Сделан в Японии, написано. Смотрим, что внутри. Вот такой скотчик. Внутри подшипник в целлофановом ключке. Он запечатан вообще. На подшипнике видно надпись Japan. Вот в этом вот месте. Ладно, я распечатаю, чтобы... чтобы было видно. Вот на подшипнике надпись Japan. Койо Внутри содержится такая смазка Внутри пакетика Это оригинальный подшипник КОЯ Покупаем оригинал Забываем о поломках